Привет всем! У нас на обзоре клавиатура ACO Mu01. Это полностью деревянный корпус. Говорят, материал сосна. Он вырезан на ЧПУ станке из цельного куска древесины. Сзади вот такие прорезиненные ножки. Это латунь, наверное. Просто красота в японском стиле. В комплекте кулер, обычный кабель, кулер для свечей, запасные свечи 5 штук. Это свечи от ACO, Rosewood, линейные. Донгл на 2,4 ГГц, тряпка и воск для обработки дерева, чтобы дерево не трескалось. Когда сушится дерево, оно трескается. И чтобы сохранять влагу в ней, есть такой воск. Берем тряпку и натираем. Наверное, раз в 3 месяца примерно. Проверим, есть ли смазка в свечах. Толщина кейкапов 1,4. На вид они кажутся вообще толстенными, но что-то маловато. Бывает. Эта клавиатура подключается 3 способами: обычным USB Type-C, Bluetooth и 2,4 ГГц при помощи донгла. Включение клавиатуры находится под клавишей Caps Lock. И есть такой прикол. Все жалуются, как можно было расположить кнопку включения под клавишей. Надо каждый раз снимать кейкап, каждый раз одевать. Нет, не надо. Есть 2 режима. В середине он полностью выключен. Сейчас проверим. Да, ты можешь подключить его просто по USB порту, если он в режиме выключен. Но этот выключатель, ты один раз включаешь его, и все, больше не надо им пользоваться. Верхний режим это Mac, нижний это Windows. Один раз вниз включил, все, ставишь клавишу обратно, все, и она работает. Через минуту или 2 она выключается полностью. Для меня минус был в чем? Когда клавиатура стоит, не пользуешься ей, она выключается. Ты нажимаешь кнопку, и она не срабатывает. То есть я смотрю YouTube, нажимаю пробел, она не срабатывает. Надо 1 секунду, чтобы она проснулась, подключилась еще раз. И вот на 2-й раз, вот тогда она срабатывает. Например, на моей этой клавиатуре, это FuryCube E68, когда она входит в спящий режим, ты нажимаешь пробел, и она с 1-го раза срабатывает. Она моментально подключается обратно к компьютеру, и все нормально работает. Когда ты его включаешь, когда ты переводишь вот этот переключатель в положение Windows, то есть вниз, он не сразу подключается к донглу. Тебе надо нажать FN и удерживать Y. И в этом случае он переключается на режим 2,4 ГГц. В проводной режим он подключается, если удерживать U. И вот эти кнопки ERT это 3 разных устройства Bluetooth, если ты предварительно подключил к ним. И все. Один раз включил вот этот тумблер вниз в режим Windows, если у тебя, или вверх в режим Mac, если у тебя Mac. И все, ты забываешь, ты каждый раз не вытаскиваешь клавишу туда-сюда, его переключаешь. Режим звука. FN плюс скобка вправо это плюс, скобка влево это минус.
И M это mute, то есть полностью выключает режим. Вот это мне понравилось, что да, тут нету регулировки. На беспроводных клавиатурах регулировка относительно такое себе. Потому что вот я смотрю YouTube, и в один момент я хочу сделать звук громко или тише. И он не сразу срабатывает. Надо нажать что-то или нажать вот это, чтобы она проснулась, подключилась, а потом уже крутишь крутилку, и она только тогда действует. Вот это минус беспроводных клавиатур с регулировкой. Сейчас мы разберем клавиатуру и посмотрим, что внутри. Для разбора этой клавиатуры нужно снять вот эту ножку резиновую. И вон там внутри болтик на шестигранник. Аккуратно снимаем. Она клейкая, но она не такая сильная. Достаем отвертку. Так. Жаль, что в комплекте нет шестигранника, но у нас есть запасной вариант. Один, второй, третий и четвертый. Все. Все. Ой, железная пластина упала. Смотрите, какие красивые болтики. Железная пластина упала. Круто. Тут у него есть подобие гаскет маунта. Плата у нас FR4. Аккуратно поддеваем сюда и двигаем вверх. И она вытаскивается. Смотрим снизу. Аккуратно надо, чтобы порвать. Так, один. Отключаем батарейку. Все. Идем дальше. Корпус. Тут такая не шумоизоляция, а типа прокладка. Сзади пленка, спереди вот этот материал такой мягкий. Так, батарейка у нас 4000 мАч. Да, круто. Очень даже интересно. Такое странное ощущение, деревянный корпус. Так, смотрим дальше. Шумоизоляция, вот пленка одна, потом вот этот мягкий порон, и между платой и плейтом есть еще несколько слоев. Так, мы сейчас снимем все кейкапы. Стабилизаторы, конечно, шатаются, воплинг есть, но он не ощущается, когда уже печатаешь. Будем снимать свечи. Так, аккуратно поднимаем.
нас FR4 плата. Чистая. Идеальная. Одна шумоизоляция. Вторая. Она уже вместе с пленкой. Они склеены. Сама плата. И сзади тоже приклеена вот такая диэлектрическая пленка и тоже порон. Можно установить plate mount стабилизаторы. Отлично. Давай-ка установим те самые стабилизаторы. У нас как раз есть plate mount стабилизаторы. Есть такие вот трючки. Клеим специальные прокладки, чтобы стабилизатор не ударялся о плату. У них вот внутри специальные такие мягкие резиновые проставки. То есть тут не надо делать Bend Aid Mod. Надо только чуть-чуть смазать их, и все. Stem и аккуратно смазываем. Один готов. Короче, установил я plate mount стабилизаторы, у которых специальные резиновые проставки внутри стема, чтобы не делать Bend Aid Mod. Смазал, установил, все. Теперь собираем в обратном порядке. Все четко. Устанавливаем HMX свечи. Эти свечи предварительно смазаны, и они мне больше нравятся по звуку.
Собираем в обратном порядке. Это что такое? Как вы видите, все саморезы тут позолоченные, но один кабель почему-то идет по низу этой платы. Видите, два кабеля вот здесь, один по низу идет. Придется исправить. Теперь все в порядке. Подключаем в обратном порядке. И sound test. Вот это плохо.
придется разобрать, полностью разобрать и удалить эту белую шумоизоляцию на вот здесь, на полоске. Вот так. Вот этот звук мне больше нравится. Он не глухой, он более яркий. Сейчас включим. Посмотрим. Не тут. Sorry. Круто. Пробел надо доработать. Как он такой, Илон Маск? О, видели? Он перешел в спящий режим. Нажимаем клавишу, и он не сразу включится. О, примерно секунда-полтора. Это единственный такой относительный минус этой клавиатуры. Так все просто шикарно. Мне очень нравится эта клавиатура. Я поэтому специально поставил сюда свечи, которые мне нравятся, и доработал, поменял стабилизаторы. Ставьте комментарии, пишите лайки.